Вас приветствует информационная служба канала БТБ в студии Виктория Третьяк. 21 ноября украинцы ежегодно будут отмечать День достоинства и свободы, а 22 января ⁇ День соборности Украины. Соответствующие указы подписал президент Украины Петр Порошенко. Украина ⁇ это территория достоинства и свободы, написал глава государства в своем Твиттере. 22 января, как и раньше, страна будет праздновать День соборности и единства Украины, подчеркнул президент. Петр Порошенко назначил Евгения Бедашко главой станично Луганской райгосадминистрации Луганской области. Текст соответствующего распоряжения обнародовала пресс-служба главы государства. Вместе с тем другим распоряжением президент Украины уволил Бедашко от временного исполнения обязанностей председателя станично Луганской райгосадминистрации. Боевики активизировали обстрелы в жилых кварталах в населенных пунктах, которые находятся под их контролем. Об этом сообщил спикер СНБО Андрей Лысенко. По его данным, из минометов велся огонь по поселку Гранитная в Тельмановском районе. Кроме того, террористы обстреливали счастье село Крымское в Новоайдаровском районе, город Золотое и поселок Троицкое Попасницкого района Луганской области. В результате взрывов мин и снарядов осколочные ранения получили 57-летние и 18-летние жители Золотого. Наиболее напряженная ситуация в стани... Луганской террористы 8 раз обстреливали город из минометов, артиллерии и стрел... стрелецкого оружия. Также наемники систематически атакуют места дислокации украинских солдат. За прошедшие сутки в зоне АТО погибло четверо военнослужащих. В Донецке от артобстрелов получили ранения трое человек. Об этом сообщает пресс-служба Горсовета. По их данным, накануне боевики обстреляли Петровский район Донецка. В результате пострадали мирные жители. Также вследствие попадания снарядов разрушены 8 домов. Кроме того, в результате обстрела в Петровском районе снова пострадала канализационная насосная станция донецка горводоканал Из-за военных действий отсутствует энергоснабжение на шести трансформаторных подстанциях в Куйбышевском и Петровском районах города. В то же время по состоянию на сегодняшнее утро боевых действий в Донецке не было. Коммунальные предприятия работают в штатном режиме. Боевики усиливают обстрелы Донецка, чтобы вызвать возмущение местного населения. Об этом заявил председатель Донецкой УГА Александр Кихтенко. Глава региона подчеркнул, что вместе с этим со стороны России активизировались и информвойна. война. Обстрелы боевиками жилых кварталов Донецка пропаганда выдает за действия украинских военных. Кихтенко напомнил, что украинская власть соблюдает Минские соглашения и открывает огонь только в случае атаки террористов. Председатель Донецкой УГА также сообщил, что идет укрепление оборонных рубежей, чтобы враг не смог захватить новые территории. Россия попытается заблокировать Мариуполь с моря. Об этом сообщил советник главы СБУ Маркиан Лубкевский в эфире одного из каналов. По данным ведомства, россияне минируют акваторию Мариуполя. Речь идет о взрыве так называемой «донной мины». Не исключено, что на ней могла подорваться рыболовецкая шхуна, отметил Лубкевский. Также он констатировал, что СБУ фиксирует увеличение количества военнослужащих Российской Федерации на территории Украины, что может означать подготовку активных военных действий. Кроме этого, советник главы СБУ сообщил, что террористы и диверсанты расширяют географию своей деятельности на территории Украины. Вместе с тем, чиновник попросил не поддаваться панике и сохранять холодный ум. Ранее агент СЕКОБСЛ Амберто Заньер заявил, что активизация террористов на востоке Украины может свидетельствовать о подготовке военной операции. По его словам, она, вероятно, в районе Мариуполя. ОБСЕ зафиксировала вывоз угля и груза 200 в Россию. Наблюдатели миссии отмечают, что на контрольно-пропускном пункте в Гуково представители ОБСЕ зафиксировали постоянное движение грузовиков. Они перевозили уголь из Луганской области в сторону Российской Федерации. Причем, как сказано в отчете, российские таможенники проверяют, чтобы на пункте выезда из страны самосвалы въезжали в Украину пустыми. Кроме того, по данным наблюдателей за минувшую неделю Федерацию из Украины через пункт пропуска Донецка на специально маркированных грузовиках вывозили раненых, а также погибших. Миссия Всемирного банка ООН и ЕС подготовит отчет о потребностях Востока Украины для его восстановления. По словам директора Всемирного банка по делам Украины, Беларуси, Молдовы, Европы и Центральной Азии Чемяо на днях в Киев прибыли международные специалисты. Отчет о потребностях территории, находящихся под контролем украинской власти, будет подготовлен к декабрю. Представители организации собираются продолжать совместную работу с украинскими министерствами. Напомню, в начале октября совместная миссия ООН Всемирного банка и ЕС по приглашению правительства Украины провела первый этап работы по изучению потребностей для восстановления Донбасса. Полномасштабные боевые действия могут возобновиться в захваченных пророссийскими боевиками районах Востока Украины. Об этом на экстренном заседании Совета Безопасности ООН заявил помощник Генсека Организации по политическим вопросам Йенс Андерс Тойберг Франзен. Обсуждение ситуации на Донбассе и временно оккупированном Крыму было горячим. Члены Совбеза ООН соглас, единогласно осудили действия России, которые направлены на эскалацию конфликта. Представители ОБСЕ отметили систематическое нарушение Минских соглашений со стороны Федерации информации. и Великобритания представили факты перемещения на Донбасс колонн с российской военной техникой и тяжелым вооружением. На этом основании постпред Украины ВОН Юрий Сергеев заявил о том, что Россия готовит широкомасштабное наступление в Украину. Он призвал Москву отвести от украинской границы свои войска и технику. Российская сторона традиционно все отрицала и обвинила представителей Совбеза ООН в том, что они устраивают фарс и истерику. У нас есть доказательства того, что на границе с Украиной Россия сосредоточила свои войска. Объясните мне, зачем Кремль держит у границ с нашей страной 200 танков, 1600 автомобилей, 640 артиллерийских установок, 191 самолет и 121 боевой вертолет? Ни Украина, ни ОБСЕ разъяснения по этому поводу так и не получили. Проблема в том, что у этого кризиса есть политическое решение. Однако одна из сторон, я говорю о России, даже не пытается реализовать его. Сейчас нарушаются минские договоренности и, в частности, режим прекращения огня. Мы готовы пересмотреть санкции, но все будет зависеть от того, выведет ли Кремль свои войска с территории Украины. Чем больше Россия будет цепляться за Украину, тем сильнее будет реакция Европы и США. Мы не должны больше допустить повторения Подобного конфликта по вине России. США и ЕС работают над усилением санкций против России. Об этом заявила пресс-секретарь Госдепартамента США Дженнифер Псаки. Она отметила, что совместное решение по этому вопросу с Евросоюзом было принято из-за неприемлемого поведения России. Политик подчеркнула, что каждое агрессивное действие Федерации обостряет реакцию США и повышает уровень осуждения. Кроме того, по словам американского дипломата, ЕС рассматривает вопрос добавления в свой санкционный список против Москвы пророссийских боевиков. Псаки уточнила, что новые ограничения против России введутся если не будут найдены возможности разрешения конфликта на Донбассе. Пресс-секретарь заключила, что Украина имеет право защищать себя и свою территорию. Венгрия намерена поддержать санкции ЕС против России. Об этом заявил министр иностранных дел Венгрии Петр Сиярта. По его словам, хотя Будапешт стремится к установлению сбалансированных и прагматичных отношений с Москвой, но защита суверенитета Украины важнее. Он также добавил, что в Венгрии необходимо диверсифицировать поставки газа, потому что страна тоже нуждается в поддержке ЕС в вопросах улучшения инфраструктуры, необходимой для транспортировки газа. Напомню, ряд стран уже высказались в поддержку принятия нового пакета ограничений против Москвы последними к санкциям присоединились Черногория, Исландия, Албания и Украина. События в Украине обсудят на индустриальном форуме НАТО. Он стартует в хорватском городе Сплит. Форум собрал чиновников и представителей предприятий военно-промышленного комплекса стран-членов Альянса. Эксперты рассматривают это мероприятие как возможность проанализировать кризис в Украине. НАТО выражает все большую беспокойность по поводу нарушения России соглашения о прекращении огня. Кроме украинского вопроса, на форуме также обсудят борьбу с группировкой «Исламское государство». Нацбанк Украины с 13 ноября повышает учетную ставку с 12,5% до 14%. Напомню, учетная ставка на уровне 12,5% удерживалась 17 июля этого года. И, как сообщают в НБУ, в связи с экстраординарными условиями функционирования экономики и денежно-кредитного рынка Украины, административные меры Нацбанка требуют усиления за счет применения инструментов процентной политики. В случае действия рыночных механизмов это будет способствовать стабилизации всех сегментов денежно-кредитного рынка. Увеличение учетной ставки на нынешнем этапе будет иметь минимальное влияние на развитие реального сектора экономики, поскольку кредитная активность банков остается низкой из-за повышенного уровня рисков деловой среды. Центральная избирательная комиссия с 1 декабря начинает проверку сотрудников в рамках действия закона о люстрации. Об этом сообщает пресс-служба ЦИКа. Глава Центра избиркома Михаил Хендовский уже подписал соответствующее распоряжение. Согласно документу, проводится проверка достоверности сведений относительно применения запретов предусмотренных законом в отношении членов ЦИК, работников секретариата комиссии и службы распорядителя госреестра избирателей. Проверка пройдет несколько этапов. Должностные лица в 10-дневный срок со дня ее начала должны подать в отдел кадровой и режимной работы и по вопросам госслужбы и секретариата ЦИК собственноручно написанное заявление о том, что к ним применяются или не применяются запреты, определенные законом иллюстрации, а также согласие на прохождение проверки и обнародование сведений о них в соответствии с этим законом. Нефть сорта бренд продолжает дешеветь. В течение торгов 12 ноября эталонный сорт торговался ниже отметки 80 долларов за баррель, что является рекордно низким уровнем. Сегодня бренд продолжает балансировать в отметке 80 долларов. Аналитики считают этот уровень психологически важным. После ее преодоления нефтяные цены могут продолжить падение до уровня 75 долларов. Напомню, европейский сорт бренд, с которым связано ценообразование на российскую Юралс, стал дешеветь из-за добычи нефти в США, которая растет там с большими темпами. Снижение цен на черное золото и западные санкции привели к рекордному падению российской экономики, инфляции и обесцениванию рубля. Федерация уже потеряла миллиарды долларов. Американцы запретят россиянам пользоваться айпадами и айфонами. В настоящее время на корпорацию Apple оказывается серьезное, хотя и негласное давление американского правительства. Оно выдвигает требования по присоединению компании к санкциям против России. В случае, если американскому правительству удастся вынудить Apple присоединиться к ограничениям, будет применена так называемая дистанционная блокировка всех девайсов по признаку их местоположения. С юридической точки зрения корпорация может лишить всех российских пользователей обновлений программного обеспечения, и заблокировать сервисы Apple в пределах страны. Это решение может вступить в силу уже с 1 января следующего года. И пока на этом все еще, увидимся до встречи.